Мы тут с мистером О'Флафферти вместе зависаем. Неплохой так собеседник. Подожди, что? Это... мистером О'Флафферти? Ну да, ну он типа пушистый такой, вот я его назвал так. Надо ж был как-то назвать. Интересно, что будет, если отвязанный встретить себя неотвязанного? Ну, наглядно нам показали в предыдущей серии. Как вам стула-ложка? Нормально? Давайте честно, прошлая серия невероятно круто, хоть и совсем немного, затрагивает временные парадоксы, а также проясняет некоторую связь и работу времени. Поэтому еще раз советую посмотреть. Мы даже услышали о правиле ни в коем случае не отправляться самовольно ни в какие ветки, которое, как правильно подметил Ложка, неоднократно нарушает Малецкий. Интересно получается, это он так не слушается организацию и поэтому приходит ко мне? Или же это и есть его задание? Черт, я даже не хочу думать об этом. Короче, посмотрим, что будет дальше. Также навестим нашего первого Вальдхара. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата. Поехали! Снова всем привет, дорогие друзья, я Ложка. Добро пожаловать в точку невозврата, сезон, в котором мы чуть больше узнали про время. Да, было много информации, но самое крутое, что запомнилось, отвязанному запрещено встречать самого себя, иначе ты стул, или табуретка, или арбуз. Короче, какая разница, тебе жопа, и это надо запомнить. Также Ложка зацепился за правило, ни в коем случае нельзя отправляться самовольно ни в какие ветки. Малецкий нарушил это правило при мне как минимум пару раз. И вот теперь сиди и думай, он правда нарушил? Или же это было все время задание? Черт возьми, неужели это все протокол? Я не хочу думать, что Малецкий, который общался со мной, задавал милые вопросы. Это все еще сотрудник организации. Как бы глупо это ни звучало. Ладно, короче, это все моя шиза. Я просто себе накручиваю и проблем не... О, приветики. Оу, черт возьми! Я же говорю тебе приветики! Доброе утро! Успокойся! Гусыня! За что? Да не кусайся, ладно! Сейчас я покормлю тебя, вот! Гусыня выглядит довольной. Трешатина. Вообще, мне и самому это яйцо, конечно, пригодилось бы. Но, кажется, я знаю, кому оно сейчас нужнее. Надо бы проведать Вальдхара, занести ему еды. Надеюсь, он прислушался ко мне и экономил запас костюма. В таком случае, вряд ли у него осталось чем подкрепиться. Фу, блин, так я это и хотел сказать-то. Да, я помню, что Вальдхару еда нужна. Так, а что у меня? О, 3 яйца, нифига я богатый. А еще перед этим я хотел забежать сюда и немножко покачаться. Спасибо, тренировка завершена. Сколько у меня опыта? 74 776. Обалдеть. Я, помните, говорил, что прокачаюсь, и это по-любому будет ловкость. Тут у меня давным-давно крутой геном. На опыте. Каждый добытый инструментом блок дает по 1 единице опыта. Требуется 20 ловкости. Ну, получается, давай. Сначала вот так вот 4. И бам! Очко генома, спасибо. Значит, у меня сейчас 2 очка генома. Наверное, что-то еще могу прокачать, но пока не знаю. Так, вот, на опыте. Бам! Любые инструменты, созданные вами, на 20% эффективнее. Могу улучшить. Но нет, погоди, что здесь? Золотая рука. Находясь в левой руке, инструменты восстанавливают прочность. Так это же вау! Но, блин, тут требуется и ловкость, и удача, и интеллект. Хорошее состояние. Инструменты с более 90% прочности имеют увеличенную скорость добычи на 30%. Да, вот это буду, вот это буду. Интеллект получается где-то вот так вот. Далее ловкость примерно вот так вот. И все, пока не трогаем. Только что за один присест мы потратили 70 тысяч опыта. Какая же дорогая прокачка стала, а? Ладно, не будем отвлекаться. Пора приготовить пищу для Вальдхара. Поехали. Ну да ладно, скафандр надеваем, погоду проверяем. О, это будет жаркая погодка, я понял. Выходим на улицу. И... Что? Это жаркая погода с дождем. О, ты погляди, какая красота. В итоге мне не жарко, а солнце реально огромное. Супер-мега везение. Ой, фотоаппарат, что?
Подожди, чего? Тут буквально валялся фотоаппарат. Это я когда-то выронил? Да нет, вроде бы. В любом случае, мы заводим нашу малышку и поехали. Главное, чтобы еда не испортилась. Ой. О, меня телепортировало. Спасибо. Не сказать, что самая удобная телепортация. Ну ладно, я знаю, когда ехать. Вот так вот-то. Паркуемся, глушимся и постучать. О, да. На месте, молодой. Сейчас снимаем скафандр. Эй, привет. О, ложка. Да. Здорово. И тебе привет, Вальдхар. Да, а я, блин, все ждал, пока ты придешь. Тут одному как-то стрёмно. Ну, то есть не стрёмно, мне так-то нормально, я на расслабоне, просто скучно очень, вот. Лежишь себе, лежишь на кровати, лежишь на спине, лежишь на боку, потом походишь по кругу, походишь туда-сюда и снова лежишь. Ай, тюрьма, короче, какая-то. Никогда бы не подумал, что мне наскучит отжиматься. Только, Лоло, ты не подумай, не, я тебе вообще-то офигенно благодарен. Без тебя я бы сейчас, ну... Без тебя я бы... Что я? Бррр, короче... Тут уютненько и все дела. Отличное укрытие, спасибо тебе. Прям премного благодарен. Кстати, смотри. Мы тут с мистером О'Флафферти вместе зависаем. Неплохой так собеседник. Подожди, что? Это... Мистером О'Флафферти? Ну да, ну он типа пушистый такой, вот я его назвал так. Надо ж был как назвать. Мы тут с ним вдвоем круглосуточно. Только вот окон нет, и непонятно, день или ночь. И сколько вообще времени прошло, как я здесь? Ай, блин. Еще голодный до жути. Все время жрать хочется. У тебя что? Да. Кстати, об этом. Я тебе как раз принес еды. А, да, вот. Затхлая. Немножечко уже испортилась, но вот, забирай. Подожди, а я же тебе не называл мистера О'Флафферти. Хорошо-то как? Братан. Вот бы еще вина, бутылочку другую, и было бы совсем как старые добрые. Помнишь, как у Фраганта в таверне, а? Нет. То есть, нет, прости, я не помню. Блин, ну, ладно. Погоди, а ты только что все съел, что ли? Ну да, а чё? Обалдеть, ничего себе ты мощный. Я вообще-то специально побольше еды набрал, чтобы с запасом было. Блин, ну прости, просто очень есть хотелось. Да не, забей, ничего страшного, я еще принесу. Наверное, это нормально, что у тебя такой неутолимый аппетит. Ты все-таки еще восстанавливаешь. Да ты чё, какой-то восстанавливаешься? Я уже как огурец. Я как новенький уже вообще. Вальдхару для восстановления достаточно один раз хорошо пожрать и один раз хорошо поспать. И он снова готов горы свернуть. И вообще у меня всегда такой аппетит был. Это нормально. Только это вот... Бутылочки другой вина действительно, пожалуй, не хватает. А ты уверен, что именно это нужно для восстановления? Да, конечно, абсолютно уверен. Это жизненно необходимо, винцо. Блин, ну ладно, я тогда попробую поискать. Спасибо тебе огромное, Ло. А то я как-то почти сразу все запасы еды уничтожил, ну и пошел на поиски. А скафандр этот идиотский так быстро садится. Короче, теперь я как бы заперт совсем. То есть это... Ну, спасибо за скафандр, приятель. Правда. Жаль только, что с зарядной станции не получилось. Ну, не за что. Здравствуйте, это курьер беспокоит задание. Полностью заполнить сундук Вальдхара едой. Что? Вот этот? Это шутка какая-то? Это... Блин, ладно, подожди, что там еще? Порадовать Вальдхара бутылкой вина? Поделиться внешним аккумулятором для скафандра. О, кстати. Обалдеть. У Вальдхара совершенно волчий аппетит. Но я не могу так часто навещать его. За мной, скорее всего, следит организация. Ну или, как минимум, они могут заметить мои частые отсутствия в бункере и из-за этого возобновить слежку. Надо сундук забить едой под завязку, чтобы мне не пришлось так часто тут появляться. Ага. Так, погоди, слушай, у меня вообще вот есть такая штучка. Как мне дать тебе? Есть какая-нибудь интеракция, нет? Никакой интеракции. Так, ладно, у меня теперь супер-мега вопрос. Ты назвал этого мишку мистер О'Флафферти? Но как? Он же и так назывался мистером О'Флафферти. Ладно, это очень интересная деталь, но... Что, мне в итоге можно сказать? Давай, Вальдхар, я тогда на поиске еды. О, отлично. Все? Это мы взять не можем. Окей, у меня 91%, в целом нормально. Давай тогда, не знаю, удачи тебе. Да, давай, буду ждать тебя здесь.
Хотя, а где же еще-то? Я же выйти-то отсюда не могу. Справедливо. Так, значит, мне нужно... О, блин, куча еды под завязку. А как это получается? Надо просто куча, не знаю, консервной... Что? Что смешного? Ты... Почему... Тебе плохо? Ладно, всего доброго. Значит, куча консерв и, может быть, попробовать поискать где-нибудь в центре города. В каком-нибудь районе, где я еще ни разу не бывал. Возможно, именно там будут какие-нибудь бары или рестораны. А, то есть ты сам об этом подумаешь. Окей, я думал, мне нужно будет просто искать. Дождь все еще идет. О, и у меня партиклы. Удобненько. Что это было? Так, ударился. Партиклы, куда они показывают? Направо, налево? Нет, здесь вроде бы ничего, тогда налево. Нет, здесь тоже нет партиклов. А куда мне ехать-то? Я не понимаю, я почти ничего не вижу. А, вот, партикл, понял. Идем дальше. Мне нужно конкретно по этому туннелю, получается, проехать. Да, партиклы все еще есть. Замечательно. Куда дальше? Направо, налево? Из-за этого дождя вообще непонятно. Черт возьми. Я могу, конечно, сюда, но... О, да-да-да, показывает сюда. Погоди, так я приехал. Вот оно. Силанхва... Силанхва... Виллион? Ладно, так, 100% заглушить машинку. А еще тут радиация 3-го уровня. Ой, трешатина, как я это ненавижу. И сундук... О, консерва. Так, это хорошо. Сейчас, подожди, у меня были отмычки. 16 отмычек, замечательно. Давай вот это взломаем. Хорошо. Ох, боже. Железо по-любому берем. Все остальное в целом тоже берем, потому что явно когда-нибудь пригодится. И заходим сюда. У меня замедление. Моему организму жопа. Аптечечка не найдется, ребятки. Кубок неинтересно. Железо интересно. Наверное, все-таки придется воспользоваться отмычками. Ой, блин, как будто я их мало взял. О, спасибо. О, деньги! Как давно мы их не встречали. Мне они, конечно, не совсем нужны, но давайте на всякий случай возьмем. Также у меня тут ключ какой-то. Могу ли я с помощью него открыть? Мне нужен ключ или отмычка? Ну ладно, видимо, это не тот ключ. Тогда отмычка, но... Черт, я же так сейчас умру. У меня радиация 3-го уровня прям съедает все. Спасибо. Что здесь у нас? Это холодильники. Запасы, да, запасы. Где? Еда какая-нибудь. Не знаю, вино. О, лазанья, бутерброды. Простите, деньги, простите, банкноты. Все-таки придется попрощаться сразу же. Паста Альфредо с курицей. Как много годноты. Вот бы раньше такие рестораны. Опа. Туман смотрящего откровения. Плотно закупоренная стеклянная бутылка содержит отголосок сущности, называемой смотрящим. От бутылки исходит невыносимый холод и легкая паранойя. Найден коллекционный предмет, спасибо. Неожиданно. Остальное здесь вроде бы как мне не понадобится. И все. Мы посмотрели все, что можно. Нет, погоди. Шоколадное молоко. Мне же нужно еще типа вина найти, да? Сортированная бутылка. О, еда. Стоп, что это было сейчас? Вино! Блин, только у меня места уже нет. Гниль убираем. Одна бутылка вина и хватит. Скажу, что больше ничего не нашел. Не стоит потакать пороком Вальдхара, а то это может плохо кончиться. При этом от одной бутылки он вряд ли что-то почувствует, особенно с его опытом в этом деле. Справедливо. Ох, нифига, экстренный аккумулятор, спасибо. Так, а может быть еще? Все, я нашел все, что можно, да? О, бинты, как хорошо! Обязательно тело лечим. 100% левая рука, левая нога, правая нога и так далее. Последний раз проверяем все, что здесь можно проверить. Очень внимательно. Опа. Подожди, что? Коктейльная карта? Коктейльная карта бара Силанхварилион. Розовая бухта, мастер... Куба Депендиенте, к черту водителя, белый археец, трепет бабочки, утренняя роса на цветке эльфийской жимолости, зов предков. Окей, пусть будет. Но у меня такое ощущение, что я здесь мог, знаете, пропустить утку. Утка есть? Утка! Да ладно! Стоило только сказать! Офигеть! Стоило реально подумать и... Сюда, утка-печенька. Так, я не зря сюда походил. Там, где, короче, мы находим утку, можно попробовать также поискать туман смотрящего. Завести и... 18%! Какой же трэш. Как мне в итоге обратно-то? Куда-нибудь сюда?
Все, туннель наконец-то найден. Топливо 683. Я помню, что у меня в машине валяется немного канистры, поэтому, если что, сможем заправиться. Но вот эти вот ужасные погодные условия прям портят поездку. Я не вижу ничего дальше своей руки. Все, главное, что приехали. Открыть. Тихо-тихо, заезжаем. И выходим. Фу. Ну что, Вальдхар? Привет. А, поговорить? Эй, привет. Я принес тебе еще еды. Вот, забирай. Ну-ка. О, хорошо. Ну как же хорошо-то, а? Спасибо тебе, Ло. А то я опять уже умирать с голоду начал. Стоп, подожди. Ты опять все съел, что ли? Ну, да блин, ну просто голодный очень был. Это капец. Он еды требует больше, чем плотоядный червь. А Спарки при этом даже не дает. Ладно, ничего страшного. Ага, спасибо. Знаешь, я придумаю как-нибудь, что с тобой делать. А вообще, я тебе еще вина принес и зарядку для скафандра. Дружище! Блин, спасибо огромное! Прям реально счастливил, давай сюда! Держи. Так. Ты чё? Быдло! Где? Так, вот экстренный аккумулятор. Тебе не нравится? Тебе только бутылку вина подавай, реально? Чё? Подожди, ты смеешься, разговаривая с мистером О'Флакерти? Я не понимаю. Давай тогда экстренный аккумулятор мы в любом случае тебе положим. Ты уж прости! Я выполнил задание, где оно тут у меня? Оно точно должно быть. Но при этом я не положил ни сколечки еды. Только аккумулятор. Вот, кстати, аккумулятор я, наверное, бы еще вот 2 положил бы. Так, на будущее. О, господи. Ладно, пожалуй. Кстати, кажется, есть у меня одна идейка. А не навестите ли мне Лаю? А, да? Блин, ну ты прости, Лолошка, у тебя 17% заряда. Давай я тогда на всякий случай один использую. И вот теперь можно и навестить, окей. Так, пронут. О, привет. Лая? Лая? Привет. Да-да, здравствуй. Знаешь, хорошо, что ты зашел на самом деле. Я как раз хотела поговорить с тобой. Нам пора приступать к решительным действиям. И нам обязательно нужен агент внутри Синклита. По очевидным причинам я никак не гожусь, у меня больше нет туда доступа. А ты не годишься, потому что тебе нельзя ни в коем случае отвязываться. Ты сам это прекрасно знаешь. Так что нам нужно кого-то завербовать, с кем у тебя уже был контакт. Но кого? У тебя есть кто-нибудь на примете? Предложить мужика из технического отдела, которому отсрочили пенсию. Предложить Малецки, предложить Олли. Подожди, в предыдущей серии, когда мы прочитали, что Малецкий нарушил правила, это вот к этому подвязка? Ну блин, у меня почему-то ощущение, что все не так просто. Очевидно, что Олли и мужик из технического отдела нет. Типа, у меня как будто выбор без выбора. Ну, наверное, Малецкий. Да, давай. Серьезно, ну о чем ты говоришь, Лолошка? Ну какой Малецкий? Малецкий же, очевидно, находится под слишком сильным идеологическим влиянием и слишком верит организации. Да и если его вычислят, скажу честно, будет очень-очень жаль. Нет, мне бы не хотелось им рисковать. Скажи, есть у тебя какие-нибудь другие знакомые, которых не так жалко? Что? Которых не так жалко? Ты говоришь, точно, Лая? Так, значит, Малецкий все-таки нет. Окей, предложить Олли, предложить мужика из технического отдела, которому отсрочили пенсию. Но он там вроде как не то чтобы любил. Да, помните, он говорил, что это долбаная организация и как-то так. Думаю, очевидно, что Олли 100% нет. Так что, да, тот чувак из технического отдела. Ну, вообще-то, не такой плохой вариант. Вы, конечно, очень мало знакомы, да и отношения у вас скверные, но это лишь значит, что нам придется поработать прямо как вербовщикам из организации. Поверь мне, я их техники довольно неплохо изучила. Смогу помочь тебе. Да, это все замечательно, но есть одна проблема. Кажется, я совсем забыл о том, что мне нужно помочь ему с отменой наказания. Так, тогда смотри. По-настоящему ты ему точно не помогаешь. Если он выйдет на пенсию, какой из него шпион? Тебе нужно втереться к нему в доверие и убедить, что ты делаешь все возможное. А на самом деле ничего не делать. Короче, в следующий раз узнаю у Малецки, как можно выйти на контакт с этим техником. Изложи проблему, скажи, что хочешь помочь. Попроси Малецки поговорить с Асой.
Потом Аса пойдет разговаривать с начальником техотдела. Ну, тот ее, конечно, как обычно, не послушает. Ее вообще в Синклите ненавидят. Особенно, когда она приходит с просьбами от Малецки. Короче, пока что такой план действий. Ты понял? Да, ладно, понял. Жалко, знаешь, как-то мужика, он ведь просто на пенсию хотел. О, вот как. То есть мужика тебе жалко, а всех, кто пострадал от организации или был убит ею, тебе не жалко, да? Ну, блин. Ладно, да, наверное, ты права. Ну вот. Попробуем завербовать техника. Ну и, кстати, как там твой друг из параллельной реальности? Ну, вроде бы нормально. Говорит, что уже почти восстановился. О, нет, не может быть такого. Да нет, может. Выглядит он и правда вполне неплохо. Я тебе гарантирую, никто не может так быстро восстановиться от действия концентрированного времени. Если вообще может. Я же уже предупреждала тебя, следи за ним внимательней. Вот увидишь. Блин, ладно, хорошо. Кстати, я как раз по этой причине-то и пришел. Поскольку Вальдхар все еще восстанавливается после того действия времени, его тело работает как-то странно. Он очень много ест и не может остановиться. Так. К чему ты клонишь? Ну, дело в том, что в моем нынешнем мире есть проблемы с провизией. К тому же я не могу так часто навещать Вальдхара. Ты же знаешь, я поселил его в Блумколе, в моем запасном укрытии. Так. Ну и мы оба знаем, что если организация захочет за мной проследить, я от нее никак не скроюсь. Ну да, ближе к делу. От меня-то ты что хочешь? Я тут просто подумал. Погоди, все, что ты подумал, потом. Давай сначала вот так сделаем. Все, продолжай. Ты ведь спокойно можешь перемещаться между мирами и ветками, правильно? Угу. И время в воздухе на тебя никак не влияет. Может быть, ты могла бы поперемещаться в живые ветки, в кладовку какого-нибудь ресторана, не знаю. Так, стоп. Ты что, сейчас серьезно? Мы не имеем права никак менять ход событий в живых ветках. Да, но... Блин, просто неужели нельзя красть незаметно? Ты сейчас... Блин. Но почему я должна объяснять мироходцу, чем опасно отвязанным от времени существам вмешиваться в ход событий еще живых веток? А что, если я украду еду со склада, а в этом обвинят кого-то из работников? А потом накажут за это, или еще хуже уволят? И этот сотрудник обозлится на весь мир, и не знаю, там, больницы пойдет взрывать. Нет, Лолошка, я на себя такую ответственность точно не буду брать. Да ладно, хорошо, я понял. А что насчет стертых веток, в которых еще есть выжившие? Ну, вообще-то для меня это довольно опасно. Там могут быть дроны или сотрудники организации. Хотя я прекрасно знаю все их методы, а поэтому принимаю все меры предосторожности, чтобы не засекли. Ладно, Лолошка, так уж и быть. О, Лая, спасибо тебе большое, правда. Честное слово, я бы не попросил у тебя помощи, если бы ситуация не была такой аховой. Да ладно, все нормально. Мне не так уж и сложно помочь. Может быть, кстати, давай я вас познакомлю? Вы там уж как-то организуетесь, хорошо? Хорошо. Так, ладно. Как бы мне только координаты тебе передать? Ну, только если на бумажке написать. Свой планшет я уничтожила, естественно. Давай. Так, стоп. Вот это используй. Угу. Записать координаты. А чё, я знаю, какие координаты? Ну, давай. У меня же в костюме координаты, точно. Или я какие-то другие напишу. Так. И чё, ты прям сейчас познакомишься с Вальдхаром, реально? Будет интересно на это глянуть. Как быстро она его взбесит. Все? Поболтали? Ну что ж, давай, до встречи на месте. Угу, давай. Малус. Так. Серьезно, ты уже... Как так? Какой у тебя модный пикап-то, а? Погоди, Лая, а как ты оказалась здесь раньше меня? Ну, я временной отпечаток навскидку ввела. Ты же мне только-только пространственные координаты дал. Ну... Ой, пофигу, ясно. Пошли тогда. Угу, пойдем. Так, постучать. Вальдхар! Я вхожу, Вальдхар! Ой. Вальдхар! Эй, Вальдхар! Черт, он спит. Алло? Это ты? Я тут задремал немного после такого шикарного обеда.
О, это что за неземная красотка? Ложка? Я... Да. Позвольте мне представиться, прекрасная леди. Меня зовут Вальдхар. А к вашим услугам. Я невероятно сильный мироходец и старый друг Ло. Как я могу обращаться к вам, принцесса? Меня зовут Лаэтанна. Можно просто Лая. Ох, конечно, какое царственное имя! Оно поистине вам к лицу, Лаэтанна. Ну да, нормально. Ну, Ложка, твой друг как-то странно разговаривает. Ты где его вообще откопал? Блин, я не знал, что он будет себя так вести. И прости, я... Соврать, рассказать правду, отказаться отвечать. Это получается про отправление? Не, пока что отказаться, не-не-не. А знаешь что, Лая? Я не расскажу тебе. Что, серьезно? Да, потому что ты мне почти никогда ничего не рассказываешь. Ну знаешь... Да, мы с тобой, конечно, напарники. Собираемся вместе работать против организации и все такое. Но мне все равно каждый раз приходится из тебя информацию с боем вытаскивать. Ну и пожалуйста. Не так уж и интересно было. Это я... То есть вы... Я надеюсь, это не ссора между влюбленными? Что? Ты издеваешься, что ли? Какими еще влюбленными? Да ладно, прости, красавица. Я просто хотел убедиться, что у меня не будет препятствий на пути к твоему сердцу, а также к твоей руке. Это ложка. Блин, Вальдхар, слушай, ты можешь ненадолго поумереть свой пыл? А? Ну серьезно, нам бы о делах поговорить. Во-первых, сообщаю тебе, что Лая будет теперь приносить тебе еду. О, у нее есть возможность более свободно перемещаться между ветками, поэтому она сможет путешествовать в другие ветки или миры и красть там для тебя еду. Слушай, Вальдхар, к сожалению, я не смогу тебя постоянно обеспечивать, ну, с твоими аппетитами. Что? А в этом мире ресурсы ограничены. Ну я так и понял. Я очень ценю вашу заботу обо мне, королева. Да тихо, я не... Любой ваш дар — это великое счастье для меня. Серьезно? Слушай, не обращай внимания. Лая, я могу тебя попросить заглядывать к Вальдхару почаще? Ах, вот как. Ну да, на всякий случай, чтобы проверять, как он тут. Просто, понимаешь, у вас же нет никаких средств связи, а понять, как быстро привязанные начинают чувствовать голод, я думаю, тебе очень сложно. Ну да, я... Хорошо. Я попытаюсь методом проб и ошибок забить разные интервалы в координаты. Но напоминаю, для меня это просто непонятные циферки. Так что если я приду, а твой друг тут уже с голода помер, я не виновата. Блин, я не понимаю, что я не так делаю, Ло? Или это она набивает себе цену, а? Знаешь, Вальдхар, я думаю, все-таки это она искренне говорит. Отстань от Лай, пожалуйста. Да, отстать? Ладно, это все? От меня больше ничего не требуется? Да, вроде все. Угу, ну тогда я пошла. Знаешь, Ло, я смотрю, не до конца мы этой красотке доверяем, да? Ну как сказать, не то чтобы это я ей не доверяю, это она мне не доверяет. Но кроме того, она меня научила кое-чему важному. В этой организации нет ничего ценнее информации. Поэтому, пожалуйста, не рассказывай ей ничего о первых или о нашем прошлом. Без предварительного обсуждения со мной. Ну да, без проблем вообще, базару ноль. Хотел вот, кстати, тебе еще кое-что сказать. Ло, спасибо тебе еще раз. Вот реально, спасибо, что так заботишься обо мне. Капец, мне прям неловко обузой себя чувствовать. Но я обязательно стану полезным, вот увидите. Да, Вальдхар, конечно, я не сомневаюсь. Живи, как говорится. Вальдхар? Вальдхар! Он что, стоя уснул? Ло, да, привет. Ты вообще давно здесь? Да вот, уходить собирался. Ты ладно, отдыхай. Да не, какой отдыхать, не хочу я. Не надо мне отдыхать, забей. Ну ладно, хорошо, можешь тогда не отдыхать. Но я все равно ухожу, у меня это дела. Давай, до встречи. Давай, до скорого, братец Ло. Это... странно.
Мистер О'Флафферти, засыпание на ровном месте, зверский аппетит. Да ты ж буквально забыл то, что я только что стоял перед тобой. Ладно, я пока не буду это комментировать, но очевидно, что из этого что-то выльется. Интересная судьба у тебя выкатывается. Помните, Лая так и сказала. Кстати, как там твой друг из параллельной реальности? Говорит, что уже почти восстановился. Нет, не может быть такого. Никто не может так быстро восстановиться от действия концентрированного времени. Если вообще может. Я тебя предупреждала, вот увидишь. Следи внимательней. Ну вот, я слежу внимательней, правда, тут в целом все более чем очевидно. Жалко мне тебя, Вальдхар, капец как жалко. Понимаю, что ничем хорошим это не аукнется. Ладно, в любом случае, поехали тогда. Заводим нашу малышку. И пока. Всего хорошего тебе там. Да, пипец, у меня 10% заряда. Я тут не помню, честно говоря, с этим долбанным дождем. Телепортируйте меня. Что? Это было реально неожиданно. Стоит только попросить, как говорится. Так, получается, мне действительно придется каким-то образом завербовать вот этого синего чувачка? Блин, он же меня прям конкретно ненавидит. Нам нужна информация из Синклита. Лая не может, я не могу. Ну, очевидно, я не отвязан. Давай, кстати, восстановимся. У нас был выбор Малецкий, Малецкий не подошел. Получается, мы могли еще Олли выбрать. Но, наверное, все в итоге бы свелось к этому синему чувачку. Типа и Олли, и Малецкий выбрать нельзя. А теперь самое главное. Утка-печенька. Ну да, нет, стоп, погоди. Туман смотрящего. Сюда. Откровение. Пристальный взгляд смотрящего пронзает вас насквозь. А тут что было написано? Биение холодного сердца смотрящего, слышите? Ледяной взгляд смотрящего не дает вам сдвинуться с места. А теперь утка-печенька. Сюда. Поехали. Лучше не пытаться ее съесть. Я пытался. Окей. Так, а вот это коктейльная карта из Силанхварилиона. Могу куда-нибудь сюда кинуть, не? Не? Не-не-не, прям совсем? Ну ладно. Так, мега супер важно. Сразу не забудем добавить немного гнили с лаймом. Вот, держите. Сколько вы уже сделали? Оу, вы прям реально много сделали. Мне, кстати, проспойлерили то, что слаймы на самом деле понадобятся в будущем в сюжете. Ну, то есть не в сюжете, а в геймплее. Так что да, получается, эту слайм-машину можно прокачивать и посмотреть, что будет. Но пока что я все-таки хочу геном улучшить. И я напомню, что у нас можно улучшить геном до 3-го уровня налегке. Вы передвигаетесь на 70% быстрее, если не носите броню. Так, а еще ради чего я там качался? Вот, хорошее состояние. Инструменты имеют увеличенную скорость добычи. 30 интеллекта, 30 ловкости. Интеллект почти, ловкость почти. Кстати, не так много остается. Да чего уж тут думать, я могу прямо сейчас прокачать. Интеллект 30-очка. Все, остается только ловкость. Да ладно, я когда отдавал еду Вальдхару, у меня и золотые яйца забрали. Обалдеть, у меня было 3 яйца. Не, ну ладно, зато он там искоркой напитался. На всякий случай, на будущее, сразу берем канистру с бензином. У меня ощущение, что в один момент я могу это профукать. Да, берем канистру, выходим. Всем привет. О, тут все еще дождь идет. И по-любому запитываем. Давай, сколько здесь у нас? 665, надо больше. Примерно 1000 топлива, это нормально. Но канистра у меня заканчивается, и, по-моему, есть еще. Давай, да, еще немножко напитаем. 1000 есть, все, спасибо. Больше, наверное, не стоит. Убираем. И все-таки давайте так. Первое, меня смущает Малецкий, который почему-то якобы нарушает правила организации, хотя мы знаем, что он не то чтобы приверженец этого. Второе, с Вальдхаром точно что-то происходит. То засыпает, то каким-то боком называет Мишку мистером О'Флафферти. Откуда он знает? Ну и, наконец, третье. Синий чувачок, которого надо перевербовать. Ой, блин, займемся мы этим уже в следующей серии. Я очень надеюсь, вам нравится то, что вы смотрите. Вопросы становятся все более глобальными. На что-то мы получаем ответы, но это все так нелинейно. Это все нужно скомпоновывать в голове. Тяжело. Правда, надеюсь, что вы не забудете поставить лайк и подписаться, потому что ваша поддержка — это лучший буст мотивации. Напомню в 1000-й раз. Хотя, наверное, вы и эту фразу пропустили. Ну а если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лол-Ложка и вечно засыпающий Вальдхар. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока.